Дочка, куда, родная? Тороплюсь я на лужок, молочка достать должна я. Ты же дома будь, дружок, бегать нечего без толку. В ссору не вступай ни с кем, попадешься в зубы волку, пропадешь тогда совсем. Не боюсь, не пропаду, все равно гулять пойду. Не пойдешь ты, так и знай. Зря об этом не болтай. Смотри за ним, за козленочком моим. Не случилась бы беда, не сбежал бы он куда. Только выйдешь, докажу. Хвостик мигом откушу. Если рядом, всякой знает, козлик беленькой гуляет, а уж жирненькой какой. Будет пир для вас горой. Я надеюсь наперед, что и мне перепадет. Ах, козленок, где же он? Негодный, смеешь ты здесь в лесу моем гулять? Кто мою траву кусты без меня позволил рвать? Разве ваши долы, лес, горы в синеве небес? А вот мама говорит, это всем принадлежит. Что ж, по-твоему, я вру? Голову с себя сорву!
козлик-то уж очень мал. Раз глотнуть, и он пропал. Будет выгоднее всего маму заманить его. Ха-ха-ха! Мысль, конечно, неплоха. Пусть коза спешит сюда. Слово сына подтвердит. И останется цела у козленка голова. Эй, коза! Скорей сюда! Полчал козлика, беда! Где он? Я его поколочу! Маму к вам сейчас пришлю. Нет, за ней лесу пошлю. Хочет он средь бела дня съесть козленка без меня. Буду досто я считать и твою мамашу ждать. Раз, два. Двадцать два. 48, 50. Пятьдесят три, 60. 99. Слово мудреца, это знает весь народ. Непослушная овца волку в зубы попадет. Слово дай, что будешь ты маму слушаться свою. Буду. Слово я даю. С каждым так всегда бывает. Путь прямой, кто забывает. Кто с родителями спорит, ждет того расплата вскоре.